24-23 год мы также продолжали изменение продукта. И вот я уже упомянул литературный квартал. Это, по сути, есть наш новый стандарт массового сегмента, комфорт-класса, в котором мы в основном и присутствуем. Несмотря на то, что мы находимся в нескольких километрах за МКАД, около МКАД или внутри, это вот новый подход, где есть индивидуальные фасады, есть классные планировочные решения и огромный упор на среду, стрит-ритейл и формирование окружения внутри наших районов.